Доброе Ну, мы уже на гостевом майданчике, и далее э, я просто хочу передать слово Дмитру, потому что он с особенным шармом может представить панянок. Руководитель театра диваном. мод Мадина Стайл, организатор международного конкурса Beauty International, который уже у нас проводился, это Мадина Емельяна. Доброе, Доброе утро. Доброе. и Доброе. Светлана Мацаканян, это э, член этого международного конкурса Beauty International. Здравствуйте вам. Здравствуйте. В очередной раз что-то придумали интересно я в этом более чем уверен правда но это уже не придумано скажем так это уже традиция Ну да ну я думаю что внутри же какая-то же будет шоу программа Ах. и так далее ну шоу программа конечно будет безусловно но изначально это э, конкурс э, национальный в котором будет присутствовать много наций это как марокко африка э, армения э, Конечно же, Украина, Тигран Польша, Польша, Германия. Германия. Лично Тигран Самвелыч, я надеюсь, что он посетит наше мероприятие, но, скажем так, достаточно гостей будет и мероприятие очень яркое, очень Да, я бы сказала, интернациональное, потому что будут представительницы разных стран, это будет экзотично, это будет интересно оценивать, интересно будет участие и конкурсы. Причем это будет связано не только, естественно, Критерии красоты в каждой стране свои, разные, поэтому будет наверняка очень нелегко судить наших красавиц в этот раз, потому что страны разные, и для них будет предоставляться возможность также раскрыть свои другие таланты. Это фольклорный конкурс. Угу. Вот, и мы будем оценивать также ценности этих людей, да, куда они движутся, что они делают, в чем они мечтают, чем они занимаются, их таланты. И так далее. Свет, ну тяжело же, тяжело же, потому что у каждой нации тяжело, ну, свой фольклор, свои да. какие-то ценности. Это же очень Зато ну, это будет ну, субъективно, мне кажется, да, Тут это тяжело будет, оценить. Это будет правда тяжело, поэтому сразу э, есть э, такое, ну как не предупреждение, а ориентир на то, что э, не факт, что именно с, Чисто по внешним, по каким-то данным будут э, выбираться вторые да, места. Да? Есть харизма, есть стремление, есть э, какие-то увлечения, занятия. Ну, просто масса факторов, на которые нужно обращать внимание. Я как э, человек, который участвовал на всемирном конкурсе красоты, э, тоже ну, могу сказать, что... Э, Мире, ну нет такого, что просто, ну там вот выбирают там чисто по обложке. Нет, они действительно изучают вас еще на тренировках, на репетициях они присматриваются, потому что человек, который получает место первую позицию, который должен потом нести этот титул, он должен участвовать во всяких массовых мероприятиях, он должен говорить, он должен себя представлять, нужно представлять свою страну. И вот, ну в принципе этот конкурс, который Мадина. Планують проводити месяце, Он вот чем то похож на тот конкурс, в котором я участвовала в Америці, тому що у нас теж представляють різні національності. Uh -huh. вот, ви, я... Відчуваєте Світлана, як е ви будете в журі, ви mm -hmm. так розумію, в організації приймаєте участь, допомагаєте окрім того, що оцінювати потім буде якусь відповідальність за учасниць? А, ні. Учасниця кожна відповідає за себе сама, але я відчуваю відповідальність за об за вибір, який ми зробимо, тому що насправді існують навіть такі випадки, коли і сльози у дівчат, і розчарування. І навіть я була по іншу сторону так такого подібного конкурсу. І коли я отримала друге місце, я спочатку не збагнула, що це друге, тому що в них так не називають друге. Я вже війшла в п'ятірку кращих, а перше місце отримала Венесуела. То я розуміла, що я шлях проробила до, до цього конкурсу ну просто десятки тисяч кілометрів. Дуже дуже великі гроші були на все це затрачені і старання. І я так думаю, як не перше місце, хоча я там у прямій трансляції була, і в Україні там всі говорили, там можна навіть не сумніватися, там 100%. Ні, розумієте, дівчина, яка перед тим як я. Вийшла на сцену, мене і журі мене питали, чи планую я залишатись в Америці, чи буду я тут реалізувати себе в роботі, робити, міняти документи, статус. Я просто не змогла кривити душою. В тому випадку давати неправильні свідчення і сказала, що ні, я планую повертатися додому, я заздалегідь це знала. Тому відповідальність в нас в журі дуже велика в тому плані, що ми мусимо розуміти людина, яка займає перше місце, яка займає друге, чим вона потім повинна mm -hmm. займатися і нести на собі цей титул. Це не просто так, що ти прийняв участь, потім та прийшов додому. Корона поклав. Ні, ти справді повинен приймати участь у різних заходах, щось робити, з'являтися, говорити, творити, То есть это, відповідальність, ответственность, конечно. Я хочу в один спросить, э, что в этом году, в этот раз нас ждет? Mm -hmm. Какие выходы конкурсные? И как это все будет происходить? Ну, no, изначально до момента конкурса мы будем снимать ролик, mm -hmm. в котором каждая национальность представит себя. Это, скажем так, будет визитка своей страны, своей нации. Вот. И также ну первый выход э, визитка это он, выход в национальных костюмах выход э, с, э, с флагами uh -huh. скажем так второй выход это фольклорный больше выход это выход таланты каждая национальность представит яркость своей нации своего таланта и конечно же вечерний выход но э, также хочу добавить что будет ярмарка организована как всегда э, каждый участник это будет юноша и девушка, участники от каждой uh -huh, стороны, да, uh -huh. готовят национальное блюдо, как у нас уже вошло в традицию, и м, выручка с которой мы вместе потом поедем в онкобольницу к деткам и передадим а, все выручные средства от этой ярмарки туда. Доброе, где uh -huh. вы шукаете участниц, если, возможно, уже есть претенденты из этих краев? Академия. Медицинский университет Донецкий, да? А, там много да, людей. я, я, да, я скажем, так, скажем так, у нас уже практически, у нас не хватает только Северной Кореи. Для полного. полной... Все есть, что ли? много евреи нужны? Евреи нужны, да, евреи нужны. салон. Да, да. вот. Это, конечно же, учащиеся в наших местных вузах, вот, вот, также, кстати, будет у нас принцесса Африки участвовать, настоящая принцесса. Да, будет зрелищно. Вот. Зрели... Очень красивая, очень яркая. Ну и, в принципе, все участники очень яркие. По-своему. По-своему. По Когда конкурс а проходит? 30 июня, в 18 часов вечера. Я центр национальный это конкурс. Я разумею, будет представлять о нации, фольклор, фольклор, культуру, мову. Конечно. Как вы uh, uh, конкурс, конкурс с Конкурс будет <сCarly> <сCarly> проходить ä, на украинском uh -huh. и на английском языке. И на иврите. И на иврите еще будет. Класс, интересно. Знаете, вот как раз только я не знают практически только английский язык, поэтому это будет... такая разумовная мова, так? Конечно. То есть получается такое, евровидение только не петь, а красоту показывать. Класс, а кто в нашем месте владеет английской мову У вас есть майстры Мовы, Участники я... или ну, ведущие? Так, так. Ведущие? Так. А ведущим, ну, конечно же, мы будем просить э, э, Дмитрия Кренделя, Марию. Будем просить, чтобы И Репетитора, репетитора. И заниматься английской мовой. И чтобы на 30 червня уже владели. Да. Ну что, И потом подходим к Мадине и начинаем английском. What, What <laughs> а? <laughs> а? <laughs> а? Ди, Я, могу быть, после этого гостевой отпускаю Дмитра до дому. Да. Спасибо. А, да. куда, давайте <laughs> еще. Нам, куда обращаться, чтобы зарегистрироваться или подать заявку на конкурс? Ну, по ну это в соцсетях. в соцсетях. В соцсетях, да, скажем так. Там указан контактный телефон. В общем угу. Класс. Тут еще можно, можно. еще есть шанс. А, а и приз главный? Ну, скажем так, это пока секрет. Потому, Потому что, что да, да, да. Мне, же кажется, мне же кажется, ну, в принципе, в таком зрелищном мероприятии нужно участвовать для того, чтобы показать свою страну, свою нацию, свою... свій фольклор, в общем та mm -hmm. показають культуру до Види, речі, в Україні м -м. саме дуже насичено країну представлять Да, дві конкурсантки, або які бу будуть представляти Україну. І я от сами радимося чи обрати все таки одну, щоб з кожної країни було по одній, чи дати Чисто, можливість українцям українцям ну більше. Можете на сам ділян заяваї, да много Україна живеючи. дуже відрізняється. От на світовому рівні mm -hmm. своїми цими подарунками, спонсорством, справді дуже насичена програма з цьому в цьому плані. Ось і люди, які йдуть на такі конкурси, вони вже е, знають, що будуть якісь подарунки, якісь там можливості, щось таке дуже цікаве. І навіть ті минулі конкурси, в яких ми приймали участь у, у складі журі, е, ну я була, чесно кажучи, здивована кількістю реально подарунків для учасниць. Це дуже приємно і дуже класно, тому що навіть в Америці, приймаючи участь у подібному Конкурсі я вам хочу сказати, що крім корони і титулу, я нічого не привезла. І от там людей мотивує саме розуміння участі в цьому конкурсі, mm. а не подарунки. А тут ще й поїздка. Да, <ріст> У ну, <ріст> <в> нас вже <ріст> нас привикли завжди фуршети, маса подарков, <ріст> да, <ріст> в цей ну, раз ми відбираємо чітко, тому що дійсно учасники повинні розуміти суть цього конкурсу. И в чем они участвуют. Спасибо. Поздравляю. Спасибо. Удачи. И так, над... удачи. И на поздравления. И на Ну, мы, друзья, увидимся после YouTube рулит.